Привет всем! В этом видео вырастим лес, за это зарабатываем деньги. Ссылка на игре будет в описании к этому видео. Когда вы откроете ссылку, вам показывает вот такой сайт. Тут написано установить и открыть в приложении Google Play. Нажмем открыть в приложении Google Play. Игра откроется в Play Market. Установим игру и запускаем игру. Нажмем Sign up with Google. Регистрируемся с помощью Google аккаунта. И тут можно выбрать язык. Есть язык английский, испанский и португальский. Сверху можно изменить аватарку. Выбираем аватарку, нажмем на кнопку Continue. И все, мы регистрировались. Кликнем на экран на дерево. Показано таймер 5, 30, 125 и 3 часа. Сверху можем изменить дерево, купим дерево и зарабатываем больше монеты. Чтобы купить дерево, нажмем на кнопку Buy и с правой стороны показано сколько стоит дерево. Я нажимаю Get, тут есть Plant Alone и Plant with Friends. Если вы пригласили друзей, нажмите Plant with Friends, играйте с друзьями и зарабатывайте больше монеты. И здесь показывает ваших друзей. Снова возвращаемся, нажимаем Plant Alone. Нам показывает рекламу, смотрим рекламу, закроем рекламу, нажимаем ОК и ставим это приложение сверх других приложений и все. Наша игра запустился и просто телефон ставим где-нибудь и телефон сам для нас зарабатывает деньги. Я нажимаю Cancel Plan, снова нажимаю Cancel. Сверху показывает наш баланс и баланс для покупки дерева. Нажимаем View Garden. Здесь показывает на какие дни сколько мы зарабатывали. И с правой стороны показано месяц и показано год и неделя. Переходим к следующий заработок. Здесь установим игры и приложения. За это зарабатываем монеты. Нажимаем Take Offers. Здесь тоже можем установить игры и приложения и зарабатывать монеты. Нажимаем снова Offers. Здесь можем отвечать на вопросы. За это зарабатывать монеты. Нажмем Our Offers, здесь показывает игры и приложения, также видео из YouTube. За каждой игры, которые установим и используем 5 минут, за это зарабатываем 2000 монетов. За просмотр видео тоже смотрим видео, за это еще зарабатываем 2000 монетов. Откроем видео YouTube, нажмем Start Offer Wins, видео откроется в YouTube, смотрим видео. И снова возвращаемся на наши игры, и тут стала галочка, и мы зарабатывали свои 2000 монетов. Переходим к следующий заработок. Здесь можем копировать ссылку, поделиться ссылкой с друзьями, заработать 2 цента и 10%. Нажимаем на Copy Link, ссылка копируется. Нажимаем Friends, здесь показывает наши друзья. Нажимаем на кошелек, здесь можем вводить деньги. И тут показано, на какие кошельки можно вводить деньги. Деньги можно вводить на Payeer, Federa, Gcash, DanaCash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRMT и другие кошельки, которые видите здесь. На этом наше видео заканчивается. До следующих видео.